избавиться от этого недуга. Доктор. Да. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Слышу, да. Прощай, молодость. Что вы можете предложить в КН-Кере вот с такими проблемами? Внутрисуставные инъекции, начиная от прекрасного PRP с гиалуроновой кислотой, микс. Это для начальных стадий остеоартроза. Киомедин. Это хитозан. Выполняет репаративные функции непосредственно в коленном суставе. Эффективность весьма высокая. Рекомендую. Если у нас сустав изношен значительно, есть прекрасная гиалуронка. Прекрасно смажет ваши суставы и никакого скрипа у вас не будет. И, конечно же, из последнего это экзосомы. Максимально эффективный комплекс для восстановления структур внутри сустава. Гораздо эффективнее, чем PRP. 1 биллион и 5 биллионов. 5 для коленки, 1 биллиона, естественно, будет маловато, поэтому 5 для коленок. Эффект продлится около года будет. Здравствуй, молодость.